Пам! Всем здорово, с вами Димзик, и это новые гаражные будни, и мы продолжаем мучить вот эту вот машину. Она, как обычно, ну как это всегда бывает, одно чинишь, другое ломается, но это все не важно. Какая у нас сегодня проблема? Скрипят задние тормоза. Просто вот, я не знаю, такой странный симптом, то есть машина постоит там, например, ночь, ты в нее садишься, прогреваешь, трогаешься, и все, тормоза скрипят. Именно задние тормоза скрипят. Все, ты едешь, они скрипят, выезжаешь со двора, начинаешь набирать скорость, там 30-40, они перестают скрипеть. Дальше на светофорах ты останавливаешься, они не скрипят, все нормально, потом останавливаешь, опять машину бросаешь, потом возвращаешься, начинаешь ехать, и опять они скрипят. Я не знаю, как это работает, я не могу себе в голове представить, что для этого должно случиться, чтобы вот так скрипели тормоза именно при этих условиях. Но это есть, и сегодня мы будем разбираться с этим. Ну и примеры скрипа я вот вам приложу сейчас. Это вот совсем недавно было, когда я заезжал в гараж, снимал, по-моему, про стопаки, вот. Прошлый видос, короче. Ну и что же на этот раз я купил-то? А на этот раз я купил колодки, будут заменены. Далее вот такую вот интересную медную смазку, то есть она не в аэрозоле, ну не в баллончике, не в спрее, а вот именно, короче, кисточкой наносить. Мне показалось так удобнее, прикольнее, ну ее больше. Два тормозных цилиндра задних, тоже их поменяем. Я уж подумал, ну если лезть, то менять все. Правда, единственное, я идиот и не купил ремкомплект всяких пружинок, планок вот этих вот, ручника и... ну, короче, которые между колодками держат. Но я, короче, идиот, ладно. Дальше я купил, ну, чтобы вот это все почистить говно, такие щетки. Ну и самое интересное, это барабан. Когда год назад менял колодки, я снимал барабаны, и я видел, какая там ступенька образовалась. Вот, поэтому эти барабаны я поменяю. Это, кстати, я новые заказал, чугунные. Вот, они там даже с фаской уже нарезаны, вот. Кто не знает, фаска нужна, чтобы, короче, при износе барабана ты без проблем мог снять этот барабан. Ну, короче, колодки не будут его держать. Ну, и там еще у меня есть масло трансмиссионное, которое желательно в коробке поменять. Возможно, в этом выпуске тоже поменяем. Но ему такого большого внимания, конечно, мы не уделим. Поэтому сейчас я переодеваюсь, домкратим машину, снимаем колесо и разбираем барабан. Все там меняем, все, короче, отлично делаем. Еще, кстати, чуть не забыл. Я еще взял вот такие вот штуцера на задние тормозные цилиндры. Они получаются под ключ на 10, вот, а родные идут под ключ на 8. Ну и из прошлых видео вы могли заметить, что успешным образом один такой штуцер, а именно вот на этом барабане, он просто слезался. То есть вот эти вот родные на 8, а это вот на 10. Я думаю, было бы неплохо заменить, смотря из какого он металла. Если вот это вот новый штуцер из плохого металла, то он будет хуже, чем вот этот. Не знаю, напишите в комментариях, хорошая эта идея или нет, но я все же, наверное, поменяю. Но опять же, посмотрим сейчас. Все, наверное, цепляю на голову камеру и давайте приступать к снятию барабанов. О, слышите? Вот такой скрип я просто слышу каждый день. Короче, пока начнем с этой стороны, потому что тут я не нашел, куда подставить домкрат. Да вроде не такой сильный бортик. Колодки нормальные. Все заебись. Че надо, блять, вообще? Че скрипят, блять, как твари? Да сука. Будем импровизировать. Неплохая импровизация.
Сегодня 21 апреля и идет снег. Короче, пока что остановились на таком моменте. Я снял барабан, снял цилиндр, еле открутил, короче, у него один болт чуть у меня вот не сорвался, вот полезло, пока заткнул трубку вот этой резинкой. И знаете в чем? Сейчас покрутил вот в таком положении ступицу, и она начала тереться об эту пружинку ручника. И свист очень напоминающий то, что у меня было. Как бы не получилось так, что мы сейчас все поменяем, а свист останется. Потому что, по ходу дела в этой пружинке, в этом тросу, короче. Ну ладно, даже если он останется, потом тогда поменяем тросы ручника. В принципе, вроде как не очень сложно это делается. Антон тут, пока я все это разбирал, тут зачистил вот эти все штучки. Вообще они просто блестючие, как новые теперь вообще. Просто бомба, красавчик. По износу вот этого барабана я бы не сказал на самом деле, что его пора менять. Не знаю, почему я так подумал. Просто когда менял колодки задние, мне показалось, что его надо менять. Сейчас вот я разобрал. В принципе, ступенька не такая уж и большая. Тут ее вообще нет, потому что тут с фаской. Просто не знаю, читал какие-то отзывы или под ютубом там. Просто когда убирал барабаны, все пишут, надо делать фаску, блять. В итоге новые барабаны купил, они с фаской. Эти барабаны снял, они с фаской. Не знаю, может, конечно, тут кто-то ее сделал. Кстати, вот тут вот на наружнее тоже есть фаска. Ну-ка, интересно, на новых есть? Если на новых есть, то я вообще тогда не понимаю, зачем люди это пишут. Ну да, на новом тоже есть. Вот новый барабан, он, конечно, прикольный. Вот тут есть фаска, и вот здесь вот есть фаска. Я не знаю, зачем люди это пишут, то есть, может быть, кто-то покупает какие-то дешманские эти барабаны, и там нет фаски. Но я бы не сказал, что вот этот комплект мне обошелся как-то дорого. Они чугунные, за 3 с чем-то я взял их. Давайте еще посмотрим, кстати. Распакую новые колодочки и посмотрим, насколько сильно они износились. Ну, я подозревал, что они ни хера не износились, потому что я их менял, по сути, чуть больше года назад. Вообще ноль износа. То есть, по сути, можно эти оставить. Просто пока что все ведет к тому, что я просто зря потратил сейчас деньги и время. Барабаны не изношены, колодки не изношены, а свистит, оказывается, тросик ручника. В любом случае, кстати, с той стороны, скорее всего, надо было бы менять тормозной цилиндр, потому что там сорвался штуцер, напомню. Вот, и мне кажется, его, проблематично будет выкрутить, поэтому, скорее всего, замена тормозного цилиндра на той стороне в любом случае была бы обязательной. Ну а раз на той меняется, то почему бы на этой не поменять? Тормозной цилиндр стоит 700 рублей. Пытаюсь оправдаться, но у меня что-то не получается, Ладно, все, сейчас, короче, небольшой отдых, перекурчик и продолжаем. Да, полная хуйня эти штуцеры. Ну ладно, они по идее вообще вперед идут, но написали, что назад тоже подходит. Да, конечно, подходит назад. Ну вот он так стоит, смотри. Тросик, да? Похоже, да, блядь? Так, все, короче, сейчас я смазываю вот эту вот хуйню, чтобы не прикипало. И собираем все. С этой стороны, в принципе, вроде как все готово. Да, побольше-то отверстия нельзя делать. Так, короче, как вот этот вот шплинт, или как его назвать, не заходит вот сюда. Короче, решили сейчас его подточить таким образом. Может, вот эти штуки поим купим? Поим, посмотрим, что. Так, короче, съездили в магазин, купили комплект таких распорных планок. Это какая-то серия, получается, бесполезных трат. То есть, все равно вот этот вот новый, как это, втулочка, что это, не знаю. Короче, она не подходит. Короче, с этой стороны вот эта втулка вроде как еще подходит. Вон, она вроде как входит, если можно ее подолбить, в принципе, войдет. Но это тогда на ту сторону. Посоветовал еще продавец расточить там отверстия. Ну, не расточить, а подшкурить. Итак, спустя 3 дня я могу вам представить это произведение искусства. Короче, пришлось, расшкуривать в самой колодке, зашкуривать вот эту саму штуку.
Короче, это полный какой-то ужас. Так, ну все. Можно сказать, что эта сторона официально закончена. Так, ну вот, сняли с этой стороны барабан. И вот тут такие вот бороздочки. Не знаю, видно вам на камеру или нет. Да. Вот, теперь я вспомнил, почему я хочу менять барабаны. На том барабане, конечно, такого не было, где он старый. Вот с этой вот стороны, вот с левой, с водительской, тут нормальный гладкий барабан. В принципе, его бы и не надо было бы менять. Но вот тут вот, что это? Это ужас. Я вообще не знаю, как такое произошло. Причем выработки у него тоже особо нету. Ну, такая же одинаковая. Все, повторяем все то же самое, только уже с этой стороны. Меняем масло в коробке. И валим отсюда, потому что уже прошло 3 дня я здесь. 3 дня, блин, я уже сумасшедший. Давай, качай. Качай. Все, отпускай. Теперь посмотри, сколько щелчков у ручника. Давай, отпускай. Смотри, сколько сейчас. Все, не надо, давай отпускай. Попробуй. 1, 2, 3, 4. Ну и все нормально. Ну ща поеду прокачусь. Итак, все собрали, я сейчас прокатился. В общем, свист пропал. В принципе, то, что я хотел, произошло. Но, как это всегда и бывает, тормоза, конечно же, остались такими же, как и были. Ну, в принципе, я на них особо-то и не гнал. Они тормозят нормально, но, конечно, неприятно. Столько всего заменил. Вот. Ручник все-таки еще надо подтянуть. Он сейчас, ну, опять стал, короче, 7 щелчков. Не свистят, и уже хорошо. Сейчас, короче, будем менять масло в коробке. И на этом уже все. Ой, чё, у меня красное какой-то, Антон. Вон, смотри. Чё, блядь? А тебе заливали какой-то. Это точно то? Да, у меня не та. Не та? Да. А мы слили. Я в курсе. Да. А тут, видишь, АТФ, блять, для автоматических коробок сейчас бы залил нахуй. Короче, это какой-то ужас, чуть не произошел необратимый случай замены масла. Короче, был заказан масло. Короче, было заказано масло ЗИГ для механических коробок передач. А мне пришла для автомата. Хорошо, что я это заметил, но это заметил благодаря тому, что вот это масло красное. То есть Антон то же самое заказал, ему пришло нормально. Мне, короче, перепутали. Я вообще в шоке. Хорошо, что еще не очень поздно и поехали, короче, в магаз. И в магазине нашлось нормальное масло. Вот должно было такое прийти. 75V85, GL4, специально для моей коробки. Короче, все, сейчас меняем масло. И наконец-то поеду домой. У меня уже спина болит. Сколько мы уже тут часов? 9 часов. 9 часов все эти процедуры у нас заняли, пока мы съездили, пока мы... Все, короче, заливаем масло. Ну вот, да, как раз по букве А, прям посередине буквы А получилось. Так, ну все. Вот какой-то такой видос получился. Поменяли барабаны.
Наконец-то, я надеюсь, больше не будут скрипеть тормоза. Поменяли масло в коробке. Ну и на этом все. Всем спасибо за просмотр. В описании есть ссылочка на мой ТГ-канал, где я периодически выкладываю новости всякие. Вот. Все, подписывайтесь на канал. Спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на ТГ-канал. Вот. И все. Всем пока. Спокойной ночи.